Друзья, мы с вами в коттеджном поселке Щегловское Раздолье. 30 минут от Санкт-Петербурга по асфальтированной дороге, которая заканчивается только на границе участка. Сам участок 9 соток. Рядом гольф-клуб «Милкрик», сосны. Этот дом построен по современной каркасной технологии. Стоит на железобетонной плите, общая площадь дома 210 квадратных метров. Еще несколько слов об этом доме, который можно назвать действительно просторным. Здесь 4 спальни, 2 санузла и сауна. Кстати, друзья, в этом доме прекрасный камин. Друзья, напоминаю, что мы приехали сюда по асфальтированной дороге прямо до самого дома. Это, между прочим, важный элемент. И обратите внимание на окна. Двухкамерные стеклопакеты, двусторонняя ламинация и очень качественная дорогая фурнитура. Дом в коттеджном поселке Щегловское Раздолье, пожалуй, одно из лучших предложений этого сезона.